Шнур широкая гусеничка. Провязываем начальную петлю и 3 воздушные петли. 1, 2, 3. Далее пропускаем 1 петлю и вяжем 2 столбика без накида. 1 и 2. Вязание поворачиваем. Теперь вяжем 1 столбик с накидом, так как я показываю. Крючок вдеваем в крайнюю петлю, набрасываем нитку и протягиваем петлю. На крючке 2 петли. Снова захватываем нитку и протаскиваем ее через 2 петли. Вязание поворачиваем. Далее вязание повторяется. Столбик без накида. Крючок в крайнюю петлю. И провязываем петлю. Поворачиваем. Вяжем столбик без накида. Крючок в крайнюю петлю. Провязываем. И поворачиваем. И так вяжем гусеничку нужной длины. Вот такая она получилась.